Машинка Electrolux. Меняем фланцы. Вот старый фланец дюралевый. Почти сгнил, второй полностью рассыпался. Ставим такие надежные стальные фланцы. Старые крепились на заклепках, новые крепим на нержавеющие болты. С этой стороны гаечка, изнутри болт, шляпка гладкая, чтобы не рвало белье. После того, как закрутили все это шлифмашинкой, сошлифовываем. Для того, чтобы фланцы не ржавели, обмажем их сандалом, герметиком. Будем собирать.